Пожалуйста, Даниэль Денисбекович, есть вопросы к представителю? Есть, уважаемый суд. Пожалуйста. Спасибо большое. Первый вопрос представителю Министерства юстиции. Вот при подготовке к данному судебному заседанию я тщательно прочитал вашу позицию. Здесь указано следующее. Поскольку введенное ограничение применяется непосредственно к движимому имуществу, которое не относится к личным правам человека. То есть вы считаете, что данное ограничение распространяется именно на автомобили, то есть автомобили сами себе могут менять кузов, да? Нет, мы считаем, что здесь вопрос в техническом плане, что есть, допустим, установлены правила дорожного движения, они тоже утверждены правительством. И, допустим, мы не можем расценивать это как нарушение прав, допустим, соблюдение правил дорожного движения, к примеру, тому же техническому состоянию автомобиля, расценивать как это нарушение или дискриминация того или иного лица, поскольку это не ограничивает его возможность, но есть определенные правила, которые устанавливаются на уровне законодательства. И это ни в коей мере не ограничит свободно распоряжаться своим имуществом, но есть определенные правила, которые должны быть соблюдены. Но ни в коем случае это не дискриминация, на наш взгляд. В том числе и можно отнести это к замене кузова. Это является как правило, что запрещается замена кузова именно для автомобиля с правосторонним расположением руля. Еще вопрос, Даниэль Денисбекович. Да, спасибо. Хотелось бы уточнить, то есть вы считаете, что право распоряжения, которое указано в Конституции, не является правом человека? Нет, мы считаем, что именно в техническом плане, здесь вопрос идет в техническом плане, что это не является дискриминацией, это правило регистрации транспортных средств, что запрещается регистрация, перерегистрация транспортных средств в случае, если был заменен кузов, поскольку в кузове указывается, в техпаспорте автомобиля указывается кузов, номер кузова автомобиля. Поэтому и данная норма введена для того, чтобы невозможно было перерегистрировать транспортное средство при замене кузова. Ну, здесь задается вопрос о нарушении прав человека, да? Мы считаем, что здесь это не нарушение прав, а установленные правила, которые предусмотрены при регистрации транспортных средств. Понятно, ваша позиция. Еще есть, пожалуйста, вопрос. Спасибо за это слово еще раз. Хотелось бы также сказать, что, по идее, да, позиция, которую вы представляете, должна соответствовать тому, что вы указали. Но смотрите, что здесь написано. Вы в конце своего выступления сказали, что вы считаете, что данный пункт соответствует Конституции полностью. Но при этом, что написано в той позиции, которая была предоставлена. Данные нормы должны быть отрегулированы на уровне законодательного акта. Таким образом, какая позиция все-таки придерживается Министерства юстиции, что данные нормы должны быть отрегулированы на уровне законодательного акта, или данные нормы все-таки конституционные, в данном случае введенный запрет, который содержится в нормативно-правовом акте и который является подзаконным? Ну, если вы изучили, да, внимательно, как говорится, наше заключение, то в итоге мы приходим к мнению, что, исходя из изложенного, следует полагать, что положение пункта 54.1, 54 прим. 1 правил регистрации и перерегистрации транспортных средств не противоречит частям 1.2 статьи 15, 40 и 41 Конституции Кыргызской Республики. Есть еще вопросы? Нет, уважаемый суд, не имеется. Курманбек Максатбекович. Не имеется, уважаемый суд. Ханабек Талабек. Не имеется вопросов. Уважаемые судьи, есть вопросы? Представители Министерства юстиции. Пожалуйста, присаживайтесь.